Вот так у нас во дворе уже. Осень, осень. Лес остыл, листья сбросил. Еще, правда, не сбросил. Ну, вот так вот. Наш двор. Вообще, мы с мужем типа по грибы собрались. Мы в городе. И надо нам выехать за город на общественном транспорте. Еще все спят. А мы тут такие уже, ну, солнышко уже там стало. Идем на остановочку. Приехали мы уже в лес. Вон там муж ходит мой. Такая красота у нас тут. Это сливают воду, когда много с воды с водохранилища. Вот так красиво тут на горе. Красотень какая, да? Деревья уже желтенькие. Прелесть. Идем в лес. Какие-то нашла грибы большие. А, это, наверное, шампиньоны. Саша, это шампиньоны лесные. Лесные шампиньоны. Вон старый. Какой уже переросток. Смотри. А, и вот мы нашли сыроежки. Такие вот они интересные. Фиолетовая у них. Это вот хорошие. Видите, какая ножка толстенькая, хорошая. Такие немножко вот нашли. Вы знаете, несмотря на то, что солнышко, вообще такая, ну, роса, правда, слава богу, не сильно, но очень холодно. Прям аж руки подмерзли. Такие, ну, это мы называем его первый лесок. Мы решили тут немножко походить, посмотреть. Тут, кстати, вот раньше рыжики росли. Мы рыжики очень любим. Ну, не знаю, сейчас посмотрим. Что-то вот я не помню, где-то тут раньше спускались. И вот они были как-то так. Вообще интересно растут. Под какими-то вот пригорочками. Ну и любят прятаться. В принципе, вот так походить, посмотреть-то можно. Почему нет? Ну, мы еще дальше собираемся вглубь идти. Это только, я же говорю, только начало. Сейчас вот этот лесок тут небольшой. Вот выйдем с него, пойдем дальше. Вот мы дошли до водохранилища. Господи, я вообще ничего не вижу, конечно. Хотела вам увеличить, если вон видно, попробую сейчас. Потому что телефон вообще не вижу. Рыбаки там. Много, кстати, рыбаков. Прям и с той стороны берега. Вот с этой стороны больше всего. Вон гора впереди. Карадах. Красота наша крымская. Вообще очень красивая природа. Жалко, что ветерок, а так вообще погода неплохая. Нашли какие-то грибы. Ну, похоже вроде на лесную рядовку. А что это? Ну вот прям в догадках теряемся. Не знаю. Ладно, не буду больше их рвать. Какая-то ножка вон какая-то. Так-то шляпка вроде неплохая. Не знаю, что это за грибы. Вы знаете, мы то, что не знаем, мы не собираем. Вот насобирали уже немножко сыроежки. Такие вот, видите, хорошие. Вообще классные вот эти. С фиолетовыми такой. Ярко какой-то даже, не знаю, как баклажановый. Ножка у него, видите, какая розоватая. Вот эти хорошие грибы. Вон какой большой. Ножка такая мясистая. У нее, кстати, они вкусные, жареные. А, ну и вот нашла шампиньончик. Ну вот это вот что-то сомневаюсь, что это. А, ну тоже с юбочкой, да. Молодые шампиньоны, 2 штучки еще. Ну вот, в принципе, уже на жареху есть немножко. Ладно, может еще что-нибудь найдем. У меня вон мокрые ноги. Роса. Ну, не сильно, правда, слава богу, но все равно мокровато. Надо вот ходим перебраться через овраг, вот тут кусты, там на ту сторону. Надо идти в молодой лес. Говорят, в молодом лесу рыжики растут. Ну, вообще, вот, кстати, спустились, там шли, ветер такой был холодный. А тут сейчас очень хорошо, прям тихо, так спокойно. Видите, даже деревья не колышутся.
прекрасная погода. Вообще великолепно. Сегодня, кстати, обещали плюс 18. Но это не на солнце, а в тени, так я понимаю. Так, к нашему небольшому улову мы вот нашли первые маслятки. Вот такие хорошенькие. Сейчас сяду, тут солнышко закрываю. Смотрите, какие классненькие. Видите, какие вот это. Ну, тут ножку надо подрезать. Вон 3 вместе. Вот еще один. Я не срезала еще. Ой, вообще такие милаши. А тут вот к нашему улову прибавилось. Мы нашли грусть. О, какой. Рядом был там еще вообще вот с такой ножкой срезанный. Муж, он нечаянно ковырнул его ножом. Да посмотрите, какой шикарный просто. Ну и сыроежки тут немножко добавились. У нас еще шампиньончики вот. И вот теперь к нам добавляются маслятки. Ну, так понемножку что-нибудь насобираем. Нашла тут какой-то интересный гриб. Не знаю, как они называются. Муж их какими-то пурхалками называет. Сейчас понесу ему, покажу. А какой-то пурхалкачи, как ты их называешь? А? А, дождевик это называется, видимо. А что я тут нашла? Это рыжик. Ах, какой красавчик. Кажется, тут 2 ряда. О, шикарно. Вот это красавчик, Саш, смотри. Видел? Ага. Смотри, еще один. Ага. Прелесть какая. Вот это да. Случайно. Причем. Не, ну хорош. Вот тут у нас еще вот муж нашел. Правда, кто-то, наверное, когда-то на него наступил, но ничего, но он хороший. Такой у нас уже вот улов. Такой вот есть. Еще большой масленок я нашла. Тоже хороший. Так что смотрим потихонечку. А ну-ка, может, еще тут что-то есть. Вообще рыжики любят расти кучками. Ну вот пошли, видимо. Потому что ходил муж неделю назад, ничего не нашел. У меня тут муж под мхом рыжика вот нашел. Смотрите, какие хорошенькие, да? Вот. Расковырял мне. Чтоб я для вас тут видосики снимала. Смотрите, какие, а? Хорошенькие. Тут вот кустики молоденькие. Причем и тут рядом вот дорога. Тут дальше там домики лесников. И вот тут они растут. Никто бы не подумал. Там ниже видела, такие огромные кто-то срезал. Прям червивые. Что-то тут оно раскрешилась ножка. Мы сразу их обрезаем. Что еще нашел? Нет. Надо сразу их обрезать чистенькие и ложим сразу в ведерко. Ну, ну рыжики это понятно, что это вообще отдельная история. Их не жарят. Ну, нам тут уже есть что и пожарить, в принципе. Их не жарят, но нам есть. Тут мы еще нашли вот такие мышатки серенькие. Их на сковородочку тоже можно использовать. О, рыжика нашел маленького. Так, и вот эти надо собрать. Тоже хорошие. Маленькие. Что мне муж опять там что-то нашел? Я ничего не нахожу. Хожу только вот и говорю, вот муж нашел. Вот муж нашел. Вообще хочу сказать, что ходим мы по своим старым местам. Ой, вот что-то я вроде нашла. А это сыроежка большая. Ну, посмотрим. Надеюсь, хорошая. О, хорошая, смотрите. А, нет, ее кто-то уже кушал. Ну, сейчас попробуем, срежем. Срежем ее. Нет. Шляпка неплохая, но ножка съеденная, хорошо. Ой, вообще рыжики это гриб считается первой категории. Сейчас пойду гляну, что у меня там муж сидит, режет. Что-то мне не везет сегодня. Ну, не, я немножко нашла.
Это что за кучка? Наверное, тоже сыроега. Ну да. Гляньте, какие огромные. О, ну это хорошие, я думаю. Сейчас посмотрим. Вот это с фиолетовыми ножками. Так. Не знаю. Сейчас посмотрим. Я говорю, шляпка сама неплохая. Тут вот еще есть. Сейчас. Ой, не видно. А, ну вот этот хороший. Хороший. Так, что тут? Иду смотреть, где там, что у меня муж нашел. Там уже не пойду, там, видите, вон домики эти лесные. Иду. Нашел? Иду, что-то... Я тут сыроежку нашла. Пойдемте глянем, что он там нашел у меня. Что, прям много? Вот шампиньончики нашла. Сейчас посмотрим, какие они тут. Хорошие или нет. А то очень много червивых грибов, да? Червивые тоже ножка. Саш, червивые. Не знаю. Не очень. Червивые или не червивые? Червивые ножка. Ну, вот это наше все, что мы нашли. Тут еще вот нашли тоже типа рядовка. А так вот мышата еще сверху у нас лежат такие. У нас в нашем крымском лесу растут. Это шампиньон. Такой большой. Тут у меня салфетка лежит, руки вытирать. Там тоже вон рыжики. Рыжики я показывала уже. Это сыроежку одну нашла. Вот маленький масленок нашли за полчаса. Вот такие еще интересные мышата, видите? Ну, такие толстенькие, ничего такие. Можно будет пожарить. Ну, так-то у нас уже больше, чем пол-ведра 7-литрового. Ну, мы уже решили домой выходить. Тут, вон, видите, машины стоят вдоль леса. Это рыбаки. Там вон водохранка впереди. Не знаю, видно, нет? Так-то видно, а когда с телефона снимаешь, почему-то плохо видно. Там люди гуляют. Погода вообще замечательная. О, муж у меня уже даже куртку снял. Не, хорошая погода. Точно больше плюс 20. Солнышко. О, солнышко светит у нас. Знаете, пол-ведра собрали, зато хорошо прогулялись. Не с пустым ведром. Тоже хорошо. Ну, сейчас еще пройдем. Вот обычно, когда мы уже на выходе, мы еще вот через тот лесок проходим. Сейчас через него пройдем. Может, там что-то будет. Ну, может, хоть сыроежки будут. Не знаю. Что-то плохонько совсем. Люди ездят куда-то далеко. Там на перевал ездят. Кто в Белогорск у нас ездит. Там, вроде говорят, в молодых лесах много грибов. Так, прогулялись тоже хорошо. 3 часа погуляли, нормально. Тут у меня муж, он какую красоту нашел. Да такие здоровые. Надо ж теперь срезать так, чтобы... Эх! Ого! Вот это да! Вот это нога! Вот это рыжик! Обалдеть! А вот рядышком еще какой. То прям на тарелку. Ой, я уже там срезала его. Ну, хорош. Нет, ну вот это вообще, конечно, то, что он, конечно, полопался тут. Так, сейчас я его с него срежу. Плохую ножка мы видим. Хорошая. Вот, пожалуйста. Сросшийся. Нет, ну шикарен. Сразу раз. И полное ведро, да? Практически. Ну, сейчас тут посмотрим. Это уже вот наш последний лес, который я говорила. Мы в него частенько заходим, и что-то всегда есть. Муж у меня глазастый. И все. Наше путешествие рыбное заканчивается. Рыбное? Грибное. Короче, все, мы вышли из леса. Наши грибочки. Ну, вот последний такой у нас. И я еще после этого вот такой двойной грибочек нашла. Вот у него 2 ножки.
Ну, одна шляпочка. Ну и все. Так-то нормально. Все, мы собираемся, уже выходим. Тут вот сейчас трасса уже начинается. Сейчас нам через трассу надо перейти. И мы пойдем на автобус. Там, по городу нам 15 минут, и мы будем дома.